Папа, доча, где ваши куры несутся? Папа, доча, где ваши куры несутся? Добрый вечер, добрый вечер! Чи калядаваць, чи так каляду даць? Ні, толькі калядаваць. Калядаваць? Конечно. Ой, зараз пакалядую. Я вельмі люблю, як вы спяваеце. Сею, вею, пасіваю. З Новым годам поздравляю. З Новым годам, з новым шчасцем, з добрым здаровечком на доўгія-доўгія годы. Дякую вам, дякую. Ой, остань, остань, сам пан господа. Твою дачка, ешь, ешь, козочка, ешь. Каб ёй же устаць, нешта трэба даць, это ж мала уса. Мало, давай я пойду сама поесу. Сало, сало, кусок сала, чтоб коза устала. Ну что же ты один овёс? Ой, козочка. И мы песенку споём. Это вес сала и колбаса. Ой, рано, рано, кури попели. Ще може мало їй. Ні, хватить. Ні. Господинька наш і конник вдалек приїхав. Да хоче ж він... А все дадим. Любить, любить. Конник вже все любить. Сало козе. Ой, ну, дякую, господинька, за твою дару. Конник, поєш овса. Ти далеко йшов. Кушай, дорожився, проголодався. Купіться нашого конника. А де?
на что я мне? А поградку я буду смазывать. Господара не маю. И мои думки. Посмотрите, какие кони хорошие. И он загонит коня. А за что за пляшку отдадим? За пляшку коня. Ну и что? И он же ему дорого стоит. Нет, за 100 евриков. 100 евриков. Нет, за 100, за 1000. Я 100 евриков не заробляю. Ну и хай, он нам самим треба. Так у кредит возьмите. У кредит? А я на пенсии кредита не даду. Да, ну. Есть пенсии. И журавелька у нас далек летит, он водички попить хочет. Хочет водички. Ой, я боже ж мой, а что ж ему дать? Ну вот, ой, я сейчас... Можно ли там? Ой, хіба ж журавелька нап'ється з цієї тарелочки? Що ж, господинка? Я й забыла, що в нього така ж. Ну, що ж це таке? Не на сміх. Раз, у мене є ж... О, це вже й добре. Добре паї, що далеко ходити. О, так. Да. Глядай наші паї, щоб у нас на столі хліб був завжди. Да, журавелька? Да. Шукав, шукав клад, не знайшов. Значить, у вас ще не лад. Ну, лад, звісно, лад. Клад хранім по. Бо нема ні... За бальку не ховає. Нема тут чого ховати. Як прийшли, так і пішли. Як прийшла каляда, кожен год, так і гроші входять. Вам там трошки. Хоче що-небудь, хліба баханочку купіть. А може тобі хожачка погадати? Давай, погадай. Давай, ну ходи, шани картиночку. А якую штуку взять? А какую хочешь? А вот эту вот. Еще хай а еще одну. А еще вот эту вот. А еще? И вот эту. Ой, господинка, ожидаю тебе великое счастье. Да. Хворать в этом году не будешь. Дай Боже, чтобы урожай будет добрый. Сили будет много садить, насадишь. Онуки будут приезжать. И прибыток будем ходить. Наверное, коз разведешь немерено. Да, конечно. Да. Чего? Вот только хорошее тебя ожидает. Дякую, дякую, тяганочка. Ой, дякую вам, господинка, за вашу дару, за вашу дару, за небесную. Дай Боже тебе пересвятковать и на той год нас... Да себе у гості дочекати. Ну, і щоб більше ще діток у вас було. Да. Щоб нашу школу знову відкрити. Да. Ну, більше, не більше. Памперси ж дорогі. Ну, ну так от іменно. Ну, ми вам жадаєм славна господару. Подождите, добрий вечір, багатий вечір. Відмірати, ночок видавати. Добрий вечір. Пиво варите, уста. Мы видим, что у вас есть сынок не женатый. Yes. У нас для него есть добрая песня. Вот давайте. Кабьёна женился в этом годе. Раскрою. Давайте просто вам наливаем. Ой, над рекою, над глубокою, ща ты вечер, ща ты Василю. Там знаем я борт, он как высоко, ща Колбаса приехала. О, колбаска! И гроши! Нет, Чапай! Дякую этому дому, пойдем к другому. Оставайтесь здоровы. Все, спокойно. Идите здоровы. Колядуйте, чтобы до самой раницы колядовали, чтобы ваши ножки не болели. Спасибо. То есть, дякую.